этот марш сегодня звучит по именно знак соболезнования похорон правовой державы у нас в Украине. А да, сегодня это смело я могу говорить, потому что в моих руках находится порядка 20 криминальных дел всего приорпения, где мы боролись, где нам разбивали головы, где нам сжигали автомобили где нам били стекла, где нам сжигали дома. И ни одно криминальное дело по этой справе не доведено до какого-то посаженного человека. Все сделано только против нас, самих же активистов. Разыгранный сценарий, фиксат, какая-то фиктивность, фальсификация и все. И мы, активисты, сидим за решеткой. Я вот сегодня плакат вот вижу, 10 дней за градами», Я 20 дней просидел за градами. 20! Но ни один коррупционер не просидел даже и дня. А знаете почему? Потому что у них есть бабки. Мне сегодня очень обидно, что вот эти 20 дел, а это только малая часть того, что должно быть. В этом гробу она все по... похоронена. Просто похоронена правовой державой. Просто похоронена генеральным прокурором Украины. Я не знаю, почему это происходит. Но я уверен, что он прекрасно знает, что кто-то заносит деньги, что происходит Решалова, и это решалого идет не в пользу активистов. Я вам сейчас проведу маленький даджес всех вот этих криминальных дел, которые не доведены, не доведены сегодня до суда. И к ним прибавляется, прибавляется и прибавляется. Прибавилась Кочубинская. Кочубинская, понимаете, 6 миллионов посетил гривен украли в поселке, понимаете? И ни одно криминальное дело нормально не будет расследование, потому что она БКП. Потому что за ней есть депутат народный. Потому что они умеют перекручивать информацию и подавать так, как им надо. Они будут подавать что? Мы сегодня с вами там новые обличья, оппозиционный блок. Самопомощь, РПЛ, все что угодно, кроме БПП, понимаете? Микрофон. А может быть БВП? Только давайте действуйте по закону, и мы вас тоже будем поддерживать. Прихожу к похоронам криминальных дел при Ирпене. Я буду без микрофона, у меня голос тоже нормальный. Начну с самого интересного. Побытие активистов. Четыре человека побито. Четыре. Разбита голова. Мне лично разбивали голову. Что думаете, довели, возбудили 186-ю статью? Довели хоть до чего-то. Три года ходят с этим мурыжатся. Ничего не доведут. Масштабе избили на Есенина 30. Думаете, он четко указал, кто его бил? Думаете, кто-то сидит из них? Никто не сидит. Дальше. Избили э, э, Кулебовчика Александра. Когда он возвращался домой, сзади подбежали, сбили, были камеры, все видно было. Никого не притянули к ответственности, а это сторонники Карплюка были. Борьба за власть просто. Кого-то еще забыл, четвертого человека. Бархолин. Ну просто, а? Да. Бархолин. Yeah. Виктор Михайлович. То же самое боролся за, за Бучанский э, лес, за возвращение Бучанского леса э, обратно у власти громады. Ночью напали на него. Думаете, это расследовано? Да нет. А вы думаете, кто это делал? Старые попредники, новые. Кто это делает? Это делает действующая власть, которая хочет э, богатеть на ресурсах наших. А генеральный прокурор Украины такое впечатление заявил год назад, что Ирпень это Чикаго. И где это Чикаго? Никто не посажен в Ирпене. Никто. Право побытия Активистов! Храню! Я думаю, что в нашей державе, не правовой державе, вряд ли когда-то кто-то его расследует. Дальше. Побытие дичины экс депутатом Ирпинской Вечной Рады пешим. Побили Ину Грищенко. Побили. Она была с ребенком на груди. К ней подошел этот рот толстый. И его называет у нас в Арпине. И ударил ее через ребенка в грудь. И потом по носу. Выбил телефон. Так что вы думаете? Обещалки, переобещалки, областная прокуратура, генеральная прокуратура. Хоть кто-то пеший понес ответственность. Нет, замяли это дело. Хороню. Я не верю, что они доведут ее когда-нибудь. Прошло три года уже. Справа поджога майна. Мне уже машину резали колеса, сахар засыпали, машину активистам полили, за в Володя, который нам помогал сейчас, вот, вот он с нами не на акции, только из-за того, что ему спалили машину, а никакая правоохранительная система ему не помогает. Дальше, Лаврентию спалили машину. Дальше, Мирошниченко Сергей, спалили машину. Сколько такое может продолжаться? Чикаго говорите? А что не расследуете? Почему вы занимаетесь активистами? Хороню. Поджог война. Когда у нас произошла подлог дел, мне буквально через день спалили дом. Спалили дом, понимаете? Мне, многодетному отцу. Спалили дом. Вы что думаете, они не знают, кто спалил мне дом? Об этом знает или служба безопасности Украины? Или тот, кто подписывал документы здесь на санкцию, фактически на санкцию обыска моего дома. Генеральная прокуратура Украины. Или тот, кто подтасовал. Я вот там есть плакатик Алексей Зиневич. Он проплачивал эту акцию, и его адвокат фиктивными давал показы. Что вы думаете? Кто спалил мой дом? Да, я думаю, Тихари Корпляковский. А может быть и Подтишок и Зиневич. А может быть СБУ, потому что они мой дом обыскивали и там скрытые камер боялись. Но факт в том, что я остался сегодня без дома, понимаете, я попал опять на деньги. А в этот момент сидел в тюрьме. Храню. Я даже не верю, что они это расследуют, когда. Я уверен, что это дело находится где-то на уровне участкового. И все, и дальше не пойдет. Дальше. Интереснее. Сколько уже Карплю принес вреда нашему городу. Может быть и пользы, не знаю. Но в основном я вижу время. Справа по Карплюку. Справа по Карплюку 12 уголовных дел. 12 уголовных дел. Он уже продолжает третий год находиться. Ну и распоряжаться бюджетом РПНЯ в 700 миллионов гривен. Сколько вам надо из этого бюджета? Сколько? Его даже не могут отстранить, понимаете? Он что, мазанный, что ли? Я не верю, что из этих 12 уголовных дел он сядет за решетку. Потому что в том году я еще верил, когда Юрий Витальевич сказал, что Ирпень с Чикаго. Он дал команду своим сличьим, расследовать и по Карпельку эти уголовные дел дела. Но, я как понимаю, сегодня у него денег много, как мы, мы в народе говорим. Поэтому он откупится, он откупается. Храню. Справа по прилипку. Ну, вы знаете, Гастомель, дело прилипка, хранение автопарка, Януковича, Дерибана бюджета, ну, прилипка и леса. Вы что вы понимали, прилипка на свободе. Он тоже действующий мэр Гастомеля. И по нему его до сих пор тоже не отстранили от занимаемой должности. Хороню. Незаконное решение мэр. Сколько раз мы обращались в прокуратуру Украины? Сколько мы писали, переписали? Я, я не просто не привез все эти талмуты сюда. Этот бы гроб был бы заполненный. Мы даже туда бы не смогли бы что-то лишнее всунуть. Поэтому только то, что хочу э, туда положить справа по незаконным решениям. Никто не расследует. Дерибан продолжается. Подложные решения принимаются. Фиктивные решения принимаются. Так, как надо действующей власти. Хороню. Справа по Вишнякову, БГМ. Ну, красавец просто. Человек сидит в Испании сейчас, может быть, там ему и кается, не и кается. Жители БГМ бегают за ним, чтобы он сделал обещанное Построил детский садик на земле коммунальной. Свою собственность на дочку привел. Сделал его частным детский садик. Обещал коммунальный. Сидит в Испании. Буз в дует, Получил вид на жительство. У него он типа в розыске находится. Вы думаете, его кто-то найдет? Нет, он будет жить в Испании. Ему там шикардосно жить. А с правоохранительной системой, я думаю, он откупится. Тоже хороню. Выруби на... Порядка десятки гектар леса. Дальше. Счет до нашей ситуации. Катюбинская любимая. Как вы думаете, 6 миллионов гривен это много или мало? Ну, вот деньги державной субвенции. Вот 10 миллионов предусмотрели для громады Катюбинского. Она их не может освоить. Что она делает? Через фиктивную фирму берет и якобы делает эти работы. Работы не выполнены, деньги ушли. Это спалили все. Приехали, отсняли крышу Дома культуры. Деньги оплачены, работ нету. Вы думаете, генеральной прокуратуре это интересно? Областной а прокуратуре это интересно? Им не интересно. Хотя, деньги, державные субвенции. Кто должен заниматься державными коштами? Понятное дело, генеральная прокуратура. Нет, генеральная прокуратура занимается сегодня активистами. И садит их за решетку. Я хороню это дело. У нас не правовое государство. Наше государство по закону добиться результата нереально. Хороню. Справа Беречанского леса. Ох, сколько уже человек туда покушается. Ирина Федорев через своего Биони кил э, на 100, 147 гектаров. И сейчас сбоку от лавины Мол строят многоэтажки. И застроят 400 гектар. Застроят, потому что туда уже ведут станцию метро. А станция метро сегодня у нас предполагает ну, на 40-50 тысяч численность населения. А это около тысячи домов, тысячи, тысячи, квартир. И их застроят, понимаете? Величанского леса откусят именно 400 гектаров. Мы определили это. И после этого на нас началось давление с вертикали. Да, будут это киевские застройщики. Да, это будут ирпенские застройщики. Да, все, кто захотят делебанить наш лес, они все туда придут. Хороню. Теперь Буча. Буча. Справа по Федоруку. Вы помните, это шоу. Затрыманием, обыском, часы, доллары. Слушайте, раздеребанил порядка 890 гектар били... Бучанского леса. Вы думаете, он сидит? Нет, он дальше на должности находится. И будет дальше находиться, никто его не отстранит. Справу хороню. Справа Бучанское межигорье. Одна из резонансных справ. Высший Верховный Суд Украины постановил, что выделение леса и земли было незаконным. Но Федорук на свободе. Федорук дальше мэр города Бучи. И продолжает дальше ходить до работы и дальше распоряжаться бюджетом. А почему? Потому что у него есть влиятельные люди. Храню справу. Ребят, можно паузу Нет, мать? Заканчиваемся. Поджим, это 10 планировать. Да. А что у нас вот уже система забывала на нашу акцию. Вже є скарга, я так розумію, з боку Генеральної прокуратури, яка відгороджується від мирного протесту, від законної акції, про яку було попереджено. І зараз нам поліція виставила ультиматум, щоб ми прибрали гроб, тому що це хуліганство. Якщо це хуліганство, то що це таке? Що це саботаж оцих кримінальних справ? Це не хуліганство, це гірше, це є злочинна система. І зараз. Користуючись тим, що тут якби, система Порошенка нас примушують на 10 хвилин раніше припинити нашу акцію. Таким чином система реагує на справедливу критику. І я хочу звернутися на останок до Юрія Луценка. Луценко, дій по закону. Луценко, дій по закону. Луценка дій, дій по закону. закону по по закону! Луценко, дій по закону!» І наостанок, ще хочу звернути увагу на те, що прокуратура нищить інститут адвокатури. Як тільки Олексій Святогор, адвокат, зайнявся темою Коцюбинського, його тут же закрили в СІЗО по вигаданій справі. Отже, ми закінчуємо дану акцію, але вона далеко не остання. Цю акцію ми будемо повторювати рівно до того часу, поки кримінальні справи, які заведені в притині, не будуть доведені до суду. Останнє слово надаю Євгену Мельничуку. Я показую вам повідомлення. Було все, як полагається, зареєстровано. Кількість у нас учасників не перевищує. Не перевищує. Все было написано, что мы будем хоронить гроб и тому подобное. А? Про гроб на слово написано? Написано, да. Где написано? Выносится пикетувание, прокуратура, у а нас а это законный способ. А, а, закон. Я заканчиваю свою, свои дела, которые у нас это. Право выделения, право выделения земли по замазанию Сегодня Сегодня куча земли выделилась поза межами. Вы думаете, э, что делает Карплюк? Он продолжает ее выделять. А вы думаете, прокуратура реагирует? Нет, не реагирует. Корню. Незаконно по его участию. 700 миллионов гривен на сегодняшний момент. Нарушение бюджетного кодекса Украины, где четко написано, что зарахование косы можливо только грошевыми коштами. Но у нас почему-то происходит так, что они берут и зазорковывают различным фактом. Вы лучше другие дела раскрываете, а земли, крынычки. Порядка 15 гектаров около крынычки раздерибанено. Вы думаете, кто-то реагирует? Да нет, не реагирует. Там уже многоэтажки реагируют. Стоят многоэтажки, и эти многоэтажки фактически сделали тот коллапс в нашем городе. Хороню. Справа объездной дороги в Арпине. Тоже была резонансная справа. Приезжали журналисты, снимали, показывали все. Вот представники полиции мы решили нашу мирную акцию. Дерибан за право речки Ирпинь. То же трубу, самое. Речку РП продолжает трену. застраивать. А Есенина на 30 продолжает трену... строить. 32. Вы думаете, генеральная прокуратура север, обещала остор... расследовать вот. это? зараз вот, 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 это... вот, вот. пришла группа захопления для того, чтобы забирать труну. Им муляя очи труна. Они не, Они влазы. не хотят, чтобы генпрокуратура бачила труну. А эта труна – это символ нашей правовой державы. Саме именно Генпрокуратура поклала правовую державу, в труну поклала. Юрий Луценко занимается беспределом, уничтожает основы правовой державы. И ему, звичайно, не хочется бачити труну под своими вікнами. Я, конечно, обращаюсь к Генеральному прокуратуру Юрию Віталійовичу. Мы прошли с ним многие Майданы. Я в него верил и сейчас продолжаю верить. Пускай просто разберется в том потоке информации, которую ему навешивают на уши те народные депутаты, которые пытаются сфабриковать, перекрутить информацию. Я хочу похоронить еще главного боль нашего Секундочку. Вот тут зараз нас будут вязать. Нас тут зараз будут вязать до виделку. Все будет тут. тут будет репрессия против активистов в Чергово. Справа забудовника Орла! Справа забудовника Орла! Орлан продолжает строиться! И сегодня именно Орлан спокойно уничтожает весь лес Варпеня. Хороню! Орлан, это Орлан, это Орлан это Невыконание решения Ирпинского суда! Ребята, если у нас даже есть решение, то никакое Никакое решение не выполняется, потому что у нас не правовое государство. Храню. Правое Есенина на 3032. Все было. Оставалось только притянуть к ответу. Храню. Мне очень жалко, что заключительную ноту минорную оркестр наш уже не поставит. Но вы поняли, да? В каком мы государстве живем? Спасибо вам огромное, что сегодня пришли на прощание. То есть я знаю, что мы провели достаточно мирный митинг и передали Юрию Витальевичу Генеральной прокуратуре, что действительно нельзя нефту вот и нормами закона. Мы хотим жить в правовом государстве. Мы верили ему. Верим и Но сегодня активисты несут ответственность. Против них возбуждаются уголовные дела.